что ж, дорогие друзья, включаемся снова в трансляцию. Немножко раньше вступим, чтобы у меня было время вести вас в курс дела. Но я думаю, что вы следите эти 2 дня за событиями, которые происходят под сводами спортивного комплекса Республиканского училища Олимпийского резерва. Сейчас вашему вниманию центральный, главный итоговый матч за золото. Матч, в котором решится судьба принадлежности Кубка Беларуси 24-го по счету среди женских команд. В этом финальном поединке встречаются команды «Горизонт» и БГУ «Цмоки». БГУ «Цмоки» вчера сотворили своеобразную сенсацию, смогли отыграться со счета -18 в игре с Гродненской Олимпией. Совершили невероятный камбэк и в итоге вырвали победу при счете 72-70. «Горизонт» меньшими усилиями добыл победу в игре с, можно сказать, обескровленной командой «Цмоки». Большие кадровые изменения у второго столичного клуба. Практически только одно легионерское место сохранили это новое приобретение клуба, Бритни Джонс, но я имею в виду, что один иностранный игрок помогает в этом сезоне клубу. 2/4 девчонки еще сопротивлялись, затем все-таки отпустили «Горизонт» далеко, и это привело к самой разгромной победе «Горизонта» над «Цмоками» вообще в истории. Почти 30-очковая разница, 79-50. Очень интересно будет понаблюдать за этим матчем, потому что, наверное, главным нюансом, особенностью этой игры станет своеобразное противостояние игроков женской сборной по баскетболу обычному 5 на 5, которые находятся в составе «Горизонта», и сборной тоже женской по Беларуси 3 на 3, потому что костяк клуба БГУ «Цмоки» составляют именно девчонки, защищающие цвета Беларуси на международной арене в новом виде баскетбола 3 на 3. Даже не знаю, какой результат тут загадывать. В общем-то, вчера как раз-таки усилиями сборной 3 на 3 совершен был этот камбэк. Ну что ж, начинаем. Вбрасывание мяча. Виктория Гаспер перепрыгивает Наталью Дашкевич. Гаспер поменяла прописку, из основных «Цмоков» переместилась в «Горизонт». Сейчас Вика промахивается из-под кольца. У синих сейчас на площадке 3 человека из нашей звездной сборной 3 на 3. Это Наталья Дашкевич, 41 номер, 44-й Анастасия Сущик и 55-й это Дарья Магаляс. Сейчас с индивидуального прохода как раз-таки Настя Сущик приносит первые очки своей команде. Также в составе, который завоевал бронзовые медали в Минске в прошлом году на вторых европейских играх, была Марина Иващенко. Еще увидим ее сегодня на паркете. А у «Горизонта» в старте Юлия Рытикова, 1 номер, Инкина, 23-й, Ольга Зюскова, которая с мячом, 8-й. Новые пополнения из числа легионеров, 3 номер, Адриана Веб, и уже упомянутая мною Виктория Гаспер, 21 номер. Ну что ж, пока «Горизонт» тут в атаке не смог что-то путное организовать. Самый старт матча, я думаю, что впечатлены были вчера игроки «Горизонта» и тренерский штаб тем драйвом и напором молодежи и сборной 3 на 3 из БГУ «Цмоки». Я думаю, серьезно настраивались на эту игру. Я думаю, что сегодня будет интересный матч. Ошибается Настя, сейчас же вырывается вперед Зюскова с Рытиковой. И вот первые... Так, хотела уже зафиксировать взятие кольца, но Юлия Рытикова ошибается в выходе 1 на 1 с кольцом. Как хорошо сейчас Даша Магаляс убрала защитника одним движением плеч. Огромный опыт, накоплен игроками 3 на 3 в состязаниях. И за сборной У-23 сейчас хороший выход. Освободили Инкину из-под заслона. Передача Гаспер. Ей удобно с высоты своих рук. Отдала под кольцо. И Яна Инкина
все-таки Горизонта тут распечатывает очковую корзину. Сущик с дистанции не получается. У нас Настя вчера великолепно действовала, была вот мотором, двигателем своей команды. В общем-то, она этим и славится, характером, своей заведенностью, настроем на борьбу. Даже трудно сделать прогноз насчет выступления БГУ «Цмоки» в этом году в сезоне. В прошлом году они заняли 8-е место из 9 команд. Играли в основном и полностью игроками молодыми. В этом году они также присутствуют в составе команды. То есть здесь такой симбиоз. Национальная команда по 3х3 и кандидатки в сборную У-18. Девочки, с которыми давно работает Ольга Подобец. Сейчас они же собраны в клубе для выступлений будущим летом за сборную У-18. Забивает с угла сейчас Адриана Веб. Вчера в игре она была лучшим игроком по набранным очкам в составе «Горизонта» 15. 12 было на счету Анастасии Веременко. Мы ее еще увидим на площадке. Лучший наш центр. Ну, сейчас Вика Гаспер тут таким блокшотом останавливает атаку. В исполнении Титовец укладывает ее на паркет. Ну и тут же следует замена. Надо, конечно, укрепляться под щитом. Появляется Марина Иващенко в помощь Дашкевич. Потому что Вика тут фактически в одиночку перекрыла все проходы к кольцу. Марина получает, но не рискует с первой же атаки брать игру на себя. Возвращает Сущик. Не забивает Настя. Ну и тут Инкина хорошо поставила спину. Не было времени развернуться, но перекрыла Иващенко и подбор за Горизонтом. Ну тут Вика и подыграла, ну и все равно было давление со стороны Натальи Дашкевич. Персональное замечание. Горизонт вводит мяч из-за лицевой. У БГУ «Цмоки» вчера основным добытчиком очков была Дашкевич. Ну а Сущик была лучшей по ассистам. Даже и определенное число подборов записала на свой счет. Хотя, конечно, ростом Настя уступает тут, я думаю, наверное, и всем присутствующим на площадке. Но это никак не уменьшает ее игровые возможности. Настя, скажем так, выжимает максимум из своих ростовых данных, но как дирижер, как плеймейкер переоценить ее присутствие в команде просто невозможно. Вот и сейчас вывела на бросок Якубович, оттянула на себя защиту, и у 4-го номера у Александры Якубович получается бросок из-за 3. И БГУ «Цмоки» выходит вперед. Посмотрите, какая заявка на серьезные события на площадке. Тут отборолась Веб. Успевает она вынести руки на бросок. Тоже сказывается опыт. Адриана выступала во многих чемпионатах Европы. Давно уже акклиматизировалась, подстроилась под европейский баскетбол, потому что знаем, что разница существенная между ментальностью игроков старого и нового света. Поэтому для нее здесь игра уже понятна и ясна. Остается только вписаться в коллектив, выстроить связи с игроками. Я думаю, что все с этим в порядке будет. Забивает Адриана свои первые очки. Минимальное преимущество пока у БГУ «Цмоки», но сумели они выбить из борьбы за золото Олимпию. Я думаю, что и сегодня тут поборются за трофей. К сожалению, вчера у Настя отличилась тем, что за всю игру не совершила ни одной потери. Ну вот в этом матче уже 2. Ну, сказывается и усталость. Настя, если не ошибаюсь, вчера провела больше 30 минут на паркете. Больше всех вчера сыграла Бритни Джонс из столичного клуба «Цмоки». Ну а сейчас видим, как Адриана Веб забивает издали. Становится лидером в своей команде по набранным очкам 7. Пока только Инкина отличилась ей в помощь. Дашкевич высоко вверху. Александра Якубович на Наталью. Мы смотрим за
борьбой центров. И Дашкевич забивает. Знаем Наталью как стабильного снайпера из-за дуги. Очень разноплановый игрок. Ну и под щитом тоже боеспособна. Тем более против Вики Гаспер. У Вики с защитой все очень неплохо. Очень хорошее баскетбольное образование у нее. Ну вот Вика отправляется отдохнуть. Появляется Анастасия Веременко. Не устаю в каждом матче говорить, что то, что мы можем лицезреть Настю в этом сезоне, по крайней мере, в первой его половине на паркете белорусских залов, это здорово, это возможность и подучиться игрокам. Ну а нам увидеть действительно игру игрока мирового класса, мирового уровня, потому что Настя входит в число самых лучших центров не только Европы, но и мира. В прошлом году Настя выступала в составе Оренбургской «Надежды». Кстати, всего за всю свою карьеру, если не считать вот выступления на самых-самых ранних этапах карьеры в Беларуси, всего 2 клуба, в которых Настя играла. Это как раз-таки российская «Надежда» и турецкий «Фенербахче». Мировой тоже грант в женском баскетболе. Настя очень стабильна в выборе своих предпочтений. Ну, любой клуб, конечно, готов ее задержать на максимально долгое время. Вот. Но сейчас изменились игровые реалии в Европе. Непонятно, как еще тут ФИБА выстроит календарь. Вот была у нас в первом матче Анастасия Маринина, исполнительный директор федерации, говорила о тех сложностях, которые испытывают и лиги, и сама Международная федерация баскетбола. Под вопросом пока ноябрьская квалификация на чемпионат Европы. Неизвестен формат, будет ли проведена она, может быть, сроки сместятся на февраль. Ну, как бы то ни было, посмотрим за развитием событий. Но очень жаль, что «Горизонт», располагая в этом году таким составом, заявлен только в Балтийскую лигу. Вполне он, конечно, жизнеспособен был бы в европейских кубках. Но я думаю, что менеджмент клуба просто не стал рисковать. Здесь сложные обстоятельства и внутри страны, и в международном календаре, и пандемические тоже никуда не исчезли угрозы. Поэтому, наверное, было принято такое сдержанное решение по поводу текущего сезона. Ну что ж, 11-9. «Горизонт» на 2 балла только смог тут создать себе преимущество. Под номером 5 вот сейчас вы видите Ирена Вранчич, второй легионер в составе «Горизонта», боснийская защитница, также очень богатый опыт игровой имеет на своем счету. Хорошо вчера, в общем-то, дирижировала командой в помощь Ольге Зюзьковой. Вчера вот не очень складывалась у Ольги игра, много было потерь, особенно в первых 2 четвертях. Так, небольшая заминка тут судьи, я думаю, будут обращаться тут к помощи столика, видеоповтора. Эта услуга появилась, этот сервис, благодаря усилиям компании Sport TV Buy, уже говорила об этом. Но на самом деле это действительно серьезное подспорье для обслуживающих матчей арбитров. Бывают ситуации, когда видеоповтор может повлиять на принятые решения, быть им отмененными, либо оставить в силе. Ну вот сейчас остается в силе фол, который засчитывается Ануфриенко, и игра продолжается, владение БГУ «Цмоки». Сабира Агаева с мячом, 8 номер, хорошая интересная защитница, также проявлявшая себя неоднократно в составе молодежных сборных по 3 на 3, к сожалению, получившая серьезную травму, сейчас восстановившаяся. С первой попытки Марина Иващенко не забивает, но отрабатывает на подборе и делает счет равным 11-11. Ну, хорошо тут перемещаются баскетболистки «Горизонта». Но на дриблинге теряет Ануфриенко мяч и, конечно, нарушает. В общем-то, из-за ее действий тут замерла атака. Развернулась Наталья спиной к кольцу. Понятно, что уже развития атака никакого не получит. Ну, потеря мяча, да еще и фол.
Предпоследнее замечание командное для Горизонта, который не будет наказываться. У БГУ уже 5 фолов, пробивается. 2,5 минуты остается провести команду на паркете в этом матче. Настя заняла грамотную позицию перед Иващенко, перехватила мяч. Ну и здесь в красивенном таком полете, прыжке Веб пыталась атаковать с быстрого нападения, но вот не получилось у Адрианы. Александра Якубович находит себе коридор, воспользовалась тем, что защитницы повернулись спиной, потеряли ее из виду. Возможно, посчитали, что не станет она рисковать, бросать из-под больших. Все у Александры получается. Абсолютно не тушуется молодежь из ЦМОКов. И вообще здесь много работы будет проводиться в отношении молодых игроков. Подготовка их к чемпионату Европы среди 18-летних девушек. Сама Подобед, главный тренер, отмечала, что отличная атмосфера в команде, нет разделения на опытных игроков и молодежь. В тренировочном процессе те и другие отрабатывают по полной программе, причем опытные девчонки из 3 на 3 здорово помогают, сотрудничают со своими молодыми партнерами. В общем, все нацелены на хороший сезон. Ну и не забываем, что одним из ассистентов Подобед является Юрий Волк, главный тренер женской сборной по баскетболу 3 на 3. Для того, чтобы у девчонок была постоянная игровая практика, они введены в состав БГУ. И я в прошлом матче говорила, что всех их собрали из зарубежных чемпионатов. Марина Иващенко была в немецком чемпионате в Магдебурге. Сущик и Анна Лапо, которая сейчас, кстати, появилась в составе. Вернее, Сущик играла в литовском чемпионате, защищала цвета Шауляя, а Магаляс и Лапо играли в российской премьер-лиге. Ну вот в интересах олимпийской квалификации вернули всех в Беларусь. В одной команде девочки выступают сейчас. Пыталась накрыть Марина Иващенко Настю Веременко, но за счет фола только удалось помешать Насте забить. Настя будет атаковать штрафной. Возвращается Дашкевич. Да, все-таки тут, наверное, уравновесить силы. Настя, конечно, способна угрозу представлять в каждой атаке. Вопрос только в том, как интенсивно задняя линия будет нагружать ее мячами. Хотелось бы, конечно, как можно больше эпизодов увидеть в исполнении Насти. Но не будем забывать, что есть у команды свои установки. Дашкевич почти от трехочковой дуги. Наташа очень опасна в любой точке площадки. Из-за 3 очков она регулярно поражает кольцо под самим щитом. И прекрасный 2-очковый бросок. Наташа Нуфренко в своем таком классическом проходе. Не столько тут был обыгрыш, сколько расчет, наверное, на фол. Ну, словила она Агаеву, извлекла выгоду из этой ситуации. Пробивает Наташа, но не хочется тут никого... Ну, скажем так, много мы видим именно вот таких проходов. Я не говорю сейчас только про Наташу, когда идет просто обострение без получения за счет своих индивидуальных каких-то качеств, какого-то преимущества пространственного. А вот проход Якубович, который был вот недавно, вот как раз был очень интересен тем, что полностью освободилась Александра от игроков и забила. Сущик прорывается, возвращает мяч на Кушнер, не забивает Владислава. Здесь отборолась Аня Лапо. Настя не атаковала, но, в общем-то, при набранных 5 командных фолах тут уже и нет необходимости мучиться дальше в атаке. Достаточно вынудить своего оппонента на совершение фола, вот как сейчас получилось с Лапо, и спокойно забивать свои очки с линии штрафа.
Промахивается Настя во второй попытке. Быстро переходит команда БГУ от защиты к нападению, но тут все-таки наступает фаза позиционного нападения, потеряли темп. Доставили мяч до Дашкевич. Ну вот Гаспер так грамотно выставила ногу, не дала сделать зашагивание под себя, занырнуть Дашкевич, и Горизонт тут же организовал ответ. Видим сейчас, что два центра, два больших игрока у Горизонта, Веремеенко, Гаспер, это лучшая, в принципе, наша связка в сборной. То есть если тренеры, будь то Анатолий Сергеевич Буяльский и Наталья Трофимова, используют попеременно Веремеенко либо Левченко, то сейчас мы видим вот именно пару. Она здорово работает еще с молодежных возрастов. Настя с Викой прекрасно чувствуют друг друга, дополняют. Не засчитывается мяч. Замена тем временем. Возвращается Иващенко и Дарья Магаляс. Ну а Адриана Веб продолжает исполнять броски. 7 очков уже на счету американской защитницы. По моей инсайдерской информации от игроков Горизонта, очень комфортный в общении человек, очень приятный, абсолютно быстро вписавшийся в коллектив. Тренеры также отмечали ее отношение к работе. Ну, в общем, идет работа без каких-то сложных подстроек друг под друга. Ну а здесь за счет передач вывели Настю на бросок. Ну, тут совсем не было пространства, чтобы нормально развернуться. Но тем не менее, очередной фол. Ну, такими темпами Иващенко, если будет набирать фолы, третий фол в первой четверти. В прошлой игре тоже была проблема, но определенно здесь имеет влияние 3 на 3. Сложно игрокам переключаться. 3 на 3 допустимо гораздо более жесткие взаимодействия в защите. И сложно, наверное, Марии вот так подстроиться под игру. Здесь последняя атака у Сущик не получается. Получает она блокшот. 20-15, 5 очков преимущества Горизонта. Очень неплохо держались БГУ Цмоки. Ну вот буквально на последних минутах смог Горизонт немного оторваться. 2-минутный перерыв и возвращаемся. Благодарим девушек из Ice Girls за выступление. Я думаю, точно так же, как игроки, они соскучились по игровой атмосфере, по состязательным моментам. Ну а команды возвращаются на паркет. 20-15, впереди 10 минут первой половины матча. Несмотря на 3 фола, остается в составе
Марина Иващенко. Посмотрим, сможет ли она сдержаннее быть. Но это вызвано, скорее всего, тем, что большими играют горизонт двумя Гаспер и Веремеенко. Здесь, пытаясь остановить проход Магаляс в лицевую, фалит Ирена Вранчич. Прорывается Сущик, и снова нарушение. Снова у Ирены фол. Смотрим, да, 2 фола буквально за 20 секунд стартовой минуты четверти. Наталья Дашкевич хорошо атаковала, но не принял мяч, не приняла кольцо мяч. Вранчич в проходе. Хорошо Рытикова вошла. Да, здесь Юля, ну, уже отмечала и повторяюсь, но хочу обратить внимание ваше на вот этот элемент, на то, как грамотно Юля своевременно предлагает себя в зоне для игрока, у которого нет уже развития для атаки, и тем самым создает ситуацию для своей команды. Здесь уже не комбинационная игра, а именно игровое мышление, понимание игры. И Юля очень здорово читает эту необходимость и предлагает себя на входе. Дарья Магаля с мячом, заслон от Дашкевич. Оставляет Иващенко мяч у себя. Будет ли Наташа атаковать так издали? Ну, в общем-то, способна она. Ну, здесь понятно, что Настя на чеку. Настя вообще у ФИБА получила недавно, после матча со сборной Великобритании, первого квалификационного к чемпионату Европы 2021 года, получила титул королева блокшотов, потому что полностью перекрыла возможности англичанок по счетам. Хороший пас Терены Вранчич. Ну, Вика уже просто заносила корпусом. Все-таки, ну, представьте, с ростом 194 настолько как бы совладать со скоростью, при этом контролировать нахождение защитников. Ну, у Вики все получается. Она очень широким арсеналом игровых техник и средств обладает. По праву занимает свое место в сборной. Ну и в любом клубе, где она выступает, конечно, играет самую заметную роль. Забивает Вика свои броски. 24-15. Ну что ж, тут такой спорт от горизонта. Подрастеряли свой запал девчонки в синем. Здесь с трудом находит пространство, но проходит. И можно, в общем-то, было и забить Екатерине Грек, но так все-таки стушевалась, не забила. Оставляют Настю 1 на 1 с кольцом, но Настя не жадничает, сыграла на Гаспер. Ну, у Вики не такой стабильный бросок, конечно, из-за дуги, и не так часто она его применяет, как та же Дашкевич и Ващенко, да и Настя, в общем-то, зачастую атакуют издали, и в матчах за сборную мы это видели. Ну, сейчас у Вики не получается, но, в принципе, игровая ситуация подвела ее к этому броску. Настя забрала на себя больших, но, тем не менее, горизонт сохраняет мяч в подборе, Юлия Рытикова атакует со штрафа, забивает. На этот момент у Рытиковой 3 очка, Нуфриенко 4. Ну, так поровну распределяются баллы, за исключением ВЭП, у нее 8, у Гаспер 4, Инкина 2, у Веремеенко 5. То есть, в общем-то, все на площадке уже свое слово сказали, за исключением тех, кто не выходил. Из играющих не отметилась очками только Вранчич. У Цмоков ситуация более сдержанная, максимум по очкам это у Якубович 5. Ну и вот от лидеров, конечно, ожидаем большей результативности. Пока Сущик с 2 баллами, Дашкевич 4, Ващенко 2,
Ну и Магаляс 2, ну совсем немного, это для лидеров команды. Ждем их полного включения в игру. Возвращаются команды, прошли короткие консультации с коучами. Ну, 9-очковое, прошу прощения, 11-очковое преимущество создал себе Горизонт. Ну, надо девчонкам из БГУ Цмоки так уже чем-то ответить. Конечно, сложно против больших. Череда блокшотов была в исполнении и Гаспер, и Веремеенко. Напрашивается вывод, что нужно усиливать свою игру на периметре, но и здесь таких открытых возможностей пока не видно. Ушла Даша Магаляс в проход, очень кучно было в этой части площадки, ну и как следствие пробежка. Ну, Онуфриенко тут проскользнула между двумя защитницами, быстро разрешила эту ситуацию с отбором. Набирается мяч до Анастасии. Находит она Онуфриенко на дуге одну. Не забивает Наташа. Ну и здесь не получается побороться за отскок. Но и очень неплохая атака. Видно, как Настя ищет выгодные позиции партнеров. Защитники, в общем-то, сконцентрировались сейчас в зоне и совершенно свободно пробивала Онуфриенко. Такие мячи нужно забивать, конечно. Хорошо подняла Онуфриенко, ой, простите, Сущик, вывела Дашкевич на атаку. Ну, не летит у Натальи сегодня мяч издали. Могла бы Юля атаковать, но так решила, что не будет форсировать события. А вот теперь Онуфриенко из угла. Но судьи определяют, что мяч останется у ВГУ Цмоки. Фол. Второе замечание, но я так понимаю, что у Виктории Гаспер был этот фол. Анна Лапов на вход Дашкевич. Не среагировала Настя на этот показ. Ну, мне показалось, что, в общем-то, без нарушения была подставлена нога Дашкевич. Но судьи определили, что пробежка. Хотя сейчас по новым правилам 2,5 шага можно сделать. Но не буду спорить насчет опорных ног в этой ситуации. Смотрим, как события развиваются. Ну а здесь очень хорошая быстрая атака, организованная Горизонтом. Юлия Рытикова издали атакует, забивает. Дашкевич против Еременко. Возвращается мяч на дугу. И отсюда же будет Наталья атаковать. И довела она все-таки свою идею до конца. Только тогда это был двухочковый бросок. А теперь вот, пожалуйста, нате вам 3. Хорошая такая заведенная спортивная злость у Натальи. Наталья вообще боец. Она этим много раз это доказывала в матчах сборной 3-3. Да и во вчерашней игре, проигрывая минус 18, именно Наталья создала вот этот вот тоже задел, что привело к победе вчера и к выходу в золотой матч команды БГУ Цмоки. БГУ Цмоки, простите. На экваторе вторая четверть. По счету, конечно, не думаю, что Ольга Подобед может радоваться. Да и вообще все девчонки из команды. И вот сейчас, ну а зачем же Анна Лапова возвращала? Но вы посмотрите, какой продуманный ход. Вывела свою
подругу по команде Дарью Магаляс на трехочковый бросок. Здесь Настя в проходе с хорошим таким зависанием, которое мы можем, наверное, увидеть скорее у мужчин. Но как раз у Насти вот эта манера есть исполнения бросков. Инкина в быстром отрыве. Ну что ж, Настя Сущик, тут уже минимизировать потери, когда быстрый отрыв. 2 очка Инкина приносит, и фол Насти еще добавит, скорее всего, еще 1 балл. Третий фол для Насти. Ну что ж, зафолились лидеры так преждевременно. 4 фола у Иващенко, 3 у Сущик. Ну вот, наверное, это вот такой мощный момент для игроков 3 на 3, как можно быстрее подстроиться под реалии баскетбола обычного и не набирать столько фолов еще даже до большого перерыва в игре. Перехватывает сейчас навесную передачу Нафриенко. Тут хотела сыграть красиво на Юлю, но Юля уже набегала больше на подбор, чем на атаку. Ну и, в общем, вот этот пас не поместился между ними. Очень низко в ноги пришел Юле, и в итоге потеря баскетболистками Горизонта и мяча, и атаки. Александра Якубович. Ну, напрашивала здесь передача на Марию Онищенко. Вышли уже вдвоем против одного защитника, но утешает только полученный фол игроками Горизонта. И ну, зависит сейчас от Александры, сможет ли она реализовать оба штрафных. Очки сейчас очень нужны команде БГУ «Цмоки», с тем, чтобы на большой перерыв уйти как можно с менее значимым разрывом в счете. Набирает Саша оба балла. Рытикова наказывает всех сейчас за то, что так вроде и возвращались и контролировали ситуацию, но Юля забежала за спины. Оля Зюськова следила за ней глазами, моментальная передача и, пожалуйста, быстрые 2 очка. Спорный мяч. Ну а по правилам здесь сейчас преимущество на стороне Горизонта, и мяч вводится из-за лицевой. Адриана Веб вернулась на площадку. Сейчас в одного центра играет Горизонт. Настя отдыхает. Одна Гаспер обеспечивает безопасность щитов. Но вот здесь подбора не произошло. Дальний отскок. И БГУ организовывают свою атаку. Ну, потеря, к сожалению, от Александра Якубович. Здесь Ольга Соло решила обострить. Набегала уже Янина Инкина. Но фол непробивной, мяч будет вводиться из-за кольца. Пока есть возможность, скажу, что скоро стартует белорусский чемпионат у мужчин 26 сентября, у женщин 27. Будут организованы трансляции всех матчей мужского чемпионата. По женским еще будет принято решение. Но в любом случае баскетбол становится ближе к своим аудиториям. Приглашаем всех следить за календарем, смотреть за матчами и поддерживать свои любимые команды. Ну что ж, без 1 секунды, 3 минуты до конца второй четверти. 34-23. Немножко взбодрились девчонки из БГУ.
Но это дало сокращение в счете всего лишь на 2 очка от максимальной разницы в 11. Но тем не менее не увеличивается разрыв. Есть еще время на то, чтобы улучшить ситуацию. Адриана Веб очень издали посмотрела, что ни для кого из партнерш нет невыгодной позиции. Атаковала сама, и, наверное, не знаю, где-то метров с 8,5 точно. Не смогли сейчас пас доставить до Натальи Дашкевич. Близка она была даже уже к 3 секундам, чтобы нарушить правила. Но вот горизонт отборолся. Сейчас очень по-американски, очень так. Ну, оно и понятно, Инкина все-таки провела полноценный, рассчитанный на 4 года учебы период в Америке. Играла за колледж и за университет. Ну, вот сейчас нам продемонстрировала такое агрессивное получение мяча, ну и вынудила соперницу на нарушение. Яна уже застолбила, можно сказать, за собой место и в национальной команде, привлекалась уже и квалификации, была в составе на чемпионат Европы 2017 года. Конечно, к лидерам сборной пока она не относится, но добирает в своем баскетбольном мастерстве. Я думаю, в скором времени действительно станет одним из ведущих игроков сборной. Кстати, отмечу заключение контракта с российским УГНК, лидером европейского женского баскетбола, контракта на этот сезон нашей другой сборницы Марии Поповой. Поздравляем ее с этим. Это большой скачок, рывок в карьере. Хорошая работа агента. Но, конечно, к этому привели сами усилия Марии. Она выступала в прошлом сезоне в составе польской Гдыни. Вот обратили на нее внимание скауты УГМК. И этот сезон она проведет в компании очень маститых игроков российской команды национальной, но и звездных игроков мирового женского баскетбола. Что не может, конечно, не радовать, это однозначно усилит игру и нашей сборной. Забирает сейчас мяч в таком-то, опять же, жестком контакте Инкина. 1,5 минуты до окончания матча. Хорошо завели мяч на угол площадки, на Адриану Веб. Но вот сейчас у Адрианы не получается точная атака. Но тут на съеме подключилась Трофименкова. Скажем так, конечно, не входит это в ее основные обязанности забирать мячи на подборе. Но все получается. И вдобавок она будет сейчас пробивать штрафные. Бросок, к сожалению, не точный. Второй бросок Мария забивает. Сущик издали. Ну, так вроде хорошо направила мяч. Ну, вот буквально чуть-чуть, наверное, сбился на какой-то градус бросок. Но Зюскова не ожидала такого вот резкого отскока, не удержала мяч. И Анна Лапов вводит мяч из-за боковой. 14 секунд на атаку ВГУ Цмоки. Здесь Трофименкова пыталась как можно больше оттеснить, не дать кратчайшим путем идти к кольцу. Ну, Настя Сущик, кстати, очень сильна и в смене направлений, и в проходах. И мы видели, даже попала в прошлом году в нарезку, завоевала в топ-10 первое место в самых зрелищных моментах в чемпионате, в регулярном сезоне 3 на 3.
убрала защитницу до ситуации, когда игрок приземлился на площадку. Не скажу паркет, потому что в 3 на 3 играют на специальных покрытиях. Ну, в общем, доставила удовольствие болельщикам своим таким маневром. Забирает мяч Веб. Видела уже, что передача недостаточно сильная, и набегает Якубович, подстерегает этот мяч. Но перехвата не получилось, остается мяч у горизонта. 31 секунда до конца второй четверти. Есть у горизонта возможность организовать такую атаку. Ну, не получается тут. Сущик отборолась. Зюськова вернула статус-кво, забрала мяч. Трофименкова в проходе. Ну, скажем так, было тут кому все-таки довести дело в этой атаке до ума, но Маша решила, что это будет она. Снова накручивает ее Сущик. Ну, тут, конечно, никаких шансов не оставляет защитникам Настя своей скоростью. 38-26, 15 минут отдыха для команды. Ждем вас снова. Я думаю, что еще будет 2 интересные четверти. Зрелищный номер открытия Ice Girls. Ну что ж, поиграем. Давайте так, чтобы было чуть-чуть интереснее. Те, кто не участвовал сегодня, не выходил на площадку, вы не участвовали тогда сразу, да? Кто еще, может быть, парни? Может быть, еще мужчины, хлопцы? Те вы хлопцы. Просто будет конкурс дальних бросков, поэтому надо будет бросать. Поэтому кто умеет бросать, кому сюда парни. Я собрал целый пакет, крутой мешочек, в котором сразу собран весь комплект подарков. Начиная от кружки, заканчивая, непосредственно самим мешочком. Так, кто повзрослее? Парни сразу, да? Еще парни, может быть, нет? Девчонки, кто повзрослее? Вы тоже идите сюда. 1, 2, 3, давай. 4,
5, давай. Все, на этом хватит. Итак, ребятки, что будет происходить? Я поставлю эту корзину с мячами сразу сюда. Вы все, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, много. Ну ладно, пусть будет 8. Пусть будет 8. Никто не попадает, то я подвигаю корзину ближе. Если не отсюда никто не попадает, то ближе. Пока кто-то не попадет, короче. Ну что, готовы? Напоминаю, лучше становиться первым, потому что у вас есть возможность первый забросивший получит все. Получит весь мешок подарков. Соответственно, нужно попасть в кольцо. Опа! Ну, неплохо. Неплохо. Следующий. Отсюда, да, до корзины. Опа! Это было хорошо. Это было хорошо, но чуть-чуть не хватило удачи. Какой-то другой мяч. Хорошо, ну давай. Опа! Тоже неплохо. Тоже очень хорошо. Ну что, следующий. Ты видишь, это не просто пока. Оп. Ну, мимо. Тоже мимо. Ну что, девочки, я для вас подвину сразу ближе. Подвину сразу ближе. Вот где-то с линии, с желтой линии можете бросаться. Оп. Хорошо, следующий. Камон. Так, чтобы успеть, у нас еще буквально 2 минуты, совсем скоро выйдут уже баскетболисты. Опа! Ну тоже неплохо, но не в кольцо. Камон. Опа! Но уже со следующей, мне кажется, дистанции можно будет бороться. Хорошо? Ну что? Все четко, близко, но нет. Парни, ваша очередь снова. Артем, ты начинал, продолжай. Да. Вот это такая. Крученый решил запустить. Хорошо. Ну, неплохо. Было близко. Ну что, вот он. Затаили дыхание. А я как-то чувствовал, что может, но не смог. Ничего, простил оставил. Дал шанс. Ну что, девчоночки, для вас чуть-чуть еще ближе. Ну что, давайте попробуем отсюда. До корзины. Там уже удобно, можешь подходить. И главное, до корзины, да. Оп. Мимо. Следующий. Было неплохо, буквально сантиметры. Решил чуть-чуть сбоку зайти. Ну, неплохо. Ну, снова неплохо, но только не хватило буквально каких-то сантиметров. Так? Нет, потому что парни у вас чуть-чуть ближе теперь. С этой же дистанции, с которой девчонки пытались
Потому что парни не простят! Воу. Ну что, давай знакомиться, как тебя зовут? Настя, как давно в баскетболе? 8 лет. И видишь, и вот оно, пришло счастье. Помимо крутых эмоций, баскетбол дарит еще и кучу подарков, невероятно крутых. Для тебя просто целый мешок счастья. Настя, ты где? Вот ты, держи, Настюша. Все. Я думаю, болей дальше. Обязательно играй в баскетбол, у тебя очень хорошо получается. Как держаться? Вы пригорюнились как-то? Пригорюнились? Чего пригорюнились? Признавайтесь. Хотите уборной борьбы, как я, да, что же? Счет был примерно равный, и все решилось в концовочку. Вот так, да? Но это будет непросто сделать, очень непросто. Просто, ну, в любом случае, ребят, мне кажется, можете поаплодировать сами себе, очень крутые болельщики сегодня. Лет, наверное, я не знаю, 6-8 лет назад, когда мы начинали, это было человек 15-20 средней численность посещения. А сейчас уже целые трибуны, и даже Саша Кудрявцев стоит, потому что места не хватило. Вот, ребят, поэтому, ну, действительно, дорогого стоит, заполняйте обязательно трибуны, приходите на баскетбол, тем более вы видите, что часто девчонки наши всегда нас радуют, традиционно выходят на Олимпиаду. Один из немногих, может быть, даже единственный игровой вид спорта, в котором наша команда была представлена. Поэтому нужно болеть, нужно верить в наших девчат, они все обязательно переносят в качественную игру. И пусть все получится. Еще раз очень проанонсирую, что вот здесь вот на выходе, рядом с пресс-молом Белорусской Федерации баскетбола находится такой столик. Там можно оставить свой голос за понравившегося вам игрока. И по итогам всего кубка, уже на церемонии награждения, мы объявим приз зрительской симпатии, то есть игрока, который наберет максимальное количество ваших голосов. Ну и еще раз очень попрошу не уходить
секунд. Ну что ж, дорогие друзья, последние секунды большого перерыва. Команды подразмялись, поговорили в раздевалках. Коучи поработали с командами, обновили свои установки на игру. Встречаем команду. По счету видим, что комфортная ситуация для «Горизонта». С другой стороны, опыт вчерашней игры между Олимпией и ВГУ «Цмоки» показал, что очковая разница не имеет на самом деле никакого значения. Если есть игровая воля на то, чтобы переломить поединок матча, как вчера продемонстрировали девчонки из ВГУ, то поединок может развиваться совершенно непредсказуемым образом. Смотрим за событиями. Дарья Магаляс, Анастасия Сущик. И Александр Якубович, ну тут уже такой просто навес на удачу бросок. Естественно, цели он не достигает. Прорывалась Ольга Зюськова, но в итоге все-таки зафиксировали судьи персональное нарушение Яны Инкиной, фол нападения при постановке заслона. Надо использовать ВГУ эту возможность распечатать кольцо первыми. Ну и здесь фол Марине. Я думаю, видели вы наше включение с одним из тренеров, ассистентов Ольги Подобед. И как раз-таки проблема эта была озвучена, что сложно переключиться. Нужно время привыкнуть той же Марине, а пока это вылилось вот уже в 5 фолов в третьей четверти. Буквально на первой минуте третьей четверти. К сожалению, Марина уже не поможет своим девчонкам. Ну а здесь тоже персональный фол в нападении. Второй уже для «Горизонта». Теперь в исполнении Зюськовой. Ну вот так счет пока и замер. Минута игры прошла. Никто из команд кольцо пока не поразил. Ищет Настя какой-то способ для развития атаки. Остается буквально тут секунда. Анна Лапо. Юлия Рытикова добывает. Вообще у Юли много подборов. Она в этом компоненте очень классно действует. И сейчас поставила спину, забрала мяч. И на этом щите Юля в нападении добывает мяч. Очень полезный в этом смысле игрок в составе «Горизонта». Гаспер быстро на веб. Сама же получила ответ на входе. Ну, не справилась с броском. Ну, тут уже Дашкевич так отработала в защите. Забирает мяч. Ну, вот уже 2 минуты без очковых пополнений у той и другой команды. Получится ли это у Лапо? Нет, Аня также промахивается. Ольга Зюськова выстраивает нападение своей команды. Веб с мячом. Много забеганий, но таких разорванных во времени. Ну а сейчас хорошо здесь на край отправили. Уже звучала сирена. Отборолись практически все время, но в итоге фол «Горизонту» в нападении. Так незаметно набор пока совершается не в очках, только в фолах. У «Горизонта» уже 3. Еще 2 фола. И, в принципе, еще появится возможность такого гарантированного набора очков для БГУ. Только обострять, вынуждать фолить. Потому что с игры пока ни у той, ни у другой команды не получается ничего заработать. Хорошо открылась Гаспер, но мяч, пас неудобный. Дурейка атакует издали. Ну и вот Юля стала первым игроком во второй половине матча, который удалось совершить точный бросок. Это 3 очка из-за дуги. 41-26.
увеличивает разрыв в счете в пользу Горизонта. Пора бы уже БГУ чем-то отметить, но здесь Лескова прочитала вот этот бросок от Сущик. Хорошо, и Яна вот совершенно разумное решение приняла для того, ну, в том плане, что атаковать без приземления. Ну вот технически исполнила, больше надо было оттолкнуться. Но по скорости, по взаимодействиям командным хорошая атака была в исполнении Горизонта. Ну что ж, тут как-то изобилуют фолы в нападении сейчас. Это была Аня Лапо. Посмотрим по фолам. Но у Лапо это только второе замечание. Ой, прошу прощения, Инкина сейчас нарушила. Нет, ну Лапо я... Да, у Лапо второй фол. Тут меня сбили немножко дикторы. Вернулась на площадку сейчас Веременко. Гаспер отдых. Ну а тут вот Юля фактически дает всем отдохнуть. Да, команды проведут время на площадке, но вот лишних там 10-15 секунд на то, чтобы восстановить дыхание. Мяч остается у Горизонта. И на атаку 13 секунд. Заслон Инкиной. Хороший вход сразу под кольцо. Здесь фалит Магаляс. Но и мне показалось, Яна так подбирала ноги. Ну, пробежки нету. По третий фол. Ну, уравнялись в фолах. По 3 фола у обеих команд. Фол получает Сущик. Здесь вот так даже не сдвинувшись с места, стоя на паркете, позволила себе даже такой не самый уважительный жест в адрес судьи, но судья не отреагировал. Вся бригада судейская обладает квалификацией арбитров ФИБА, то есть не ставим под сомнение квалификацию судейскую. Тренер, в общем-то, тут, понимая, что какие-то страсти начинают кипеть, пока производит замену. Анастасия идет отдохнуть, вместо нее Полина Седоч появляется на площадке. Мало времени остается атаку. Ну, Лескову никто не сопровождал. Посмотрела Оля, что, в общем-то, никаких препятствий для броска, и забивает. Ну и, в общем, вот этот спорт Горизонта, Цмоки пока не могут ничего организовать в нападении. И вот 18 очков разницы. Вот это вот завораживающая цифра, плюс 18. Посмотрим, успокоится ли Горизонт на этом. Вот, кстати, тренер Олимпии сказал, что при этих цифрах как раз и была сыграна такая злая шутка с командой. Успокоились, видели себя уже в финале игроки Олимпии. И этим воспользовались игроки БГУ Цмоки. Получится ли у них сегодня при такой же разнице мобилизоваться, сломать ход матча? И будут ли игроки Горизонта такими же расслабленными, как Олимпия вчера? Думаю, что нет, потому что наблюдали и тренеры, и сами девчонки понимают, что шутки плохи с молодым и дерзким коллективом из БГУ Цмоки. Короткая пауза и чуть более 5 минут в третьей четверти. В прошлом матче на себя основную роль по добыванию очков брала Наталья Дашкевич. Хорошо, сейчас Аня Лапо вывернулась из-под Инкиной, и пространство позволяло, но и технически очень грамотно все исполнила. Вот как раз-таки в таких ситуациях кто-то должен сейчас включаться точечно, либо вся команда, но без набора очков, конечно, ни о какой победе мечтать не стоит.
Ну а здесь у Ани фол. Инкина пыталась тут отвоевать себе пространство. Для Лапо это третий, но тоже такой тревожный звоночек. У Сущик уже 4. Иващенко уже с первых минут третьей четверти на скамейке. Ну, Горизонта, конечно, ситуация намного лучше. Ну, у Гаспер 3 фола, у Веременко вообще ни одного. То есть более благополучная ситуация. Не забивает Яна второй мяч. Каролина Седоч в атаке. Дарья на Дашкевич. Идет Наталья до конца. И, ну так не хватило вложиться уже в сам бросок, но зная стабильность Натальи в бросках со штрафа, понимаем, что все здесь будет нормально, ну, в большей степени. Тем временем замена у Горизонта. Юля Рытикова с Зюсковой отправляются отдохнуть и вступают снова в игру пара защитников Ирена Вранчич и Наталья Нуфриенко. Вранчич, кстати, является действующим игроком боснийской сборной женской. Ну а Наташа Нуфриенко надо будет снова предъявлять свои претензии на попадание в состав после паузы, после декретного отпуска. Я думаю, что будет она привлекаться на сборы как минимум. Хороший пас от Насти на Вранчич. Опередила Ирена на входе своего защитника, и Настя тут же снабдила ее хорошим пасом. Фол в нападении. Захлебывается атака Цмоков. Каролина Седоч недолго пробыла на площадке. Возвращается Екатерина Грек, 12 номер. В общем-то, на скамейке сейчас время проводит и Анастасия Сущик, такая молодая пара защитников. Помним, что своеобразным таким местом подготовки сборной У-18 является как раз-таки команда БГУ «Цмоки». Если посмотреть их расширенный ростер, из 18 человек 11 это игроки 2003 года рождения, которые как раз-таки примут участие летом следующем в чемпионате Европы. Поэтому жизненно необходима им игровая практика в чемпионате. Ну и видим, что вот в таком важном матче кубковом молодые девчонки принимают активное участие. Заслон от Веременко. Фол получает Екатерина Грек. Настя так заблаговременно подняла руки, чтобы обозначить судьям свою позицию вертикальную без давления на игрока. Ну и как следствие Настя пробивает штрафные. Теперь уже до конца этой четверти каждый фол будет пробивным. Шесть очков пока у нас на счету, но тут хватает забивающих у Горизонта. Рутикова 11, Увепа 11. Ну вот Настя и Инкина следующая по результативности. 6 у Яны и у нас 7. Нарушение здесь у Веременко. Первый фол, не критично. Ну а Дашкевич имеет возможность набрать очки со штрафа. Но для Горизонта это также становится пятым командным. Это сигнал для игроков БГУ «Цмоки», что можно обострять. Ну что тут до такой степени не разобрались при ведении мяча. Ну а что тут скажешь? Екатерина Грек в ситуации... Ну, да, расстроена. Катя прозевала хорошую возможность помочь команде набрать очки. Владислава Кушнер вводит мяч за боковой. Ну что, надо реабилитироваться, забивать. Дашкевич промахивается, и от игроков в синем мяч покидает площадку. Возвращается Настя Сущик. Конечно, тут пока задняя линия
слабее выглядит намного, чем тандем Ануфриенко и Вранчич. Надо усиливать. Сущик возвращается. Надеюсь, переболел ей уже этот эпизод с фолом, по ее мнению, незаслуженным. И Настя сейчас включится по полной в игру. Время для изменения хода игры есть, но, конечно, не при таком фоне, на котором сейчас играет БГУ. Забирает грек подбор, отборовшись с большими. Мяч у Дашкевич против Лебедич, не забивает. Ну и что будет? Лапо. Да, Лапо фол и 4-й фол для Ани. Ну вот это стало действительно проблемой для команды Ольги Подобед. Большое число фолов у игроков, и если вчера их хватило до конца матча, за исключением той же Иващенко, то тут уже и Лапо, и Сущик рискуют тоже не продержаться до конца игры. Еременко свои мячи забивает. Да, отправляется Аня на замену. Трудно будет без нее. Онищенко Мария возвращается на площадку. Дашкевич высоко от кольца, и попытка Насти сразу же по-быстрому после замены забить, но не летит мяч в кольцо. Минус 20. Минус 22:42 до конца третьей четверти. Конечно, по счету и по игре близок горизонт к тому, чтобы в этом году стать обладателем кубка. Смогут ли сейчас девчонки из БГУ «Цмоки» переломить ход матча? Трудно сказать. Всего 5 очков они смогли набрать за 8,5 минут третьей четверти. Ну вот Ануфриенко еще добавляет 1 очко в копилку горизонта. Дарья Магаляс издали отборолась. Катя Грек эффективно на подборах на обеих сторонах площадки. Нужно забивать. Прорывается Даша. Даше не привыкать вот с таким сопротивлением, с висящими игроками на плечах, заталкивать мяч в кольцо. Именно это сейчас и нужно ее команде. Брать лидерство, потому что пока в тени находится и Дашкевич, и Сущик. Но тем временем Яна Лебедич забивает. Здесь все-таки с помощью от игроков со скамейки у горизонта все в порядке. В то время как даже основные игроки у БГУ «Цмоки» не особо эффективны. Ну вот сейчас Даша опять же забивает. Взяла сейчас на себя бремя лидера. Ну, Еременко не агрессивно в нападении смотрится. Больше пока снабжает партнеров. И даже сейчас, находясь вблизи от кольца, ну, не хочет Настя атаковать. Опять же ищет кого-нибудь в выгодной ситуации. Здесь, ну, Лебедич, две были попытки атаковать. Все неплохо, но исполнение броска само, конечно, смазанное в обоих случаях. Грек в проходе не точна. 2 против 1, против Дашкевич выходят. Ну и успевает Магаляс вернуться. Закрывают бросок с подбора Ануфриенко. Ну, фол Наталья будет пробивать, а фол Даши, ну, вот уже с тревогой смотрю, какой же фол. Не, ну здесь все-таки Грек, Катя, засчитали этот фол. А если бы нет, да, то для Магаляса это стал бы 4-м. Это, учитывая роль, которую сейчас Магаляс исполняет на площадке, ее потеря, это, ну, фактически уже было бы признанием, конечно, поражения. Последняя минута третьей четверти.
Сущик разбрасывает защитников вокруг себя, выводит мяч. Пробежка. По мнению Андрея Шарапы, улыбается Дашкевич. Возвращается мяч к горизонту. Ну и здесь, я думаю, на эмоциях, на уже таком эмоциональном взводе Дашкевич фалит. Третий фол у Наташи. Надо, конечно, какое-то хладнокровие проявлять. Да, не нравятся судейские решения, но интересы игры надо ставить выше здесь своего настроения. Ну, Наталья слишком опытная, даже не сомневаюсь, что хватит ей благоразумия, чтобы не ввязываться в эту полемику с судьями. Магаляс в роли центра, и очень неплохо, резко на левую сторону разворачивается Даша, с левой руки забивает. Сейчас у Даши уже 11 очков, она выходит в лидеры у себя в команде. Ай-яй-яй, Наташа все прекрасно сделала, и хороший мяч на ход получила от Веренко. Даша, ну что ж, это было бы вообще классно, конечно, если получилось сейчас завершить. До 17 очков была бы сокращена разница, но имеем цифры 57-37, минус 20 для БГУ, впереди еще 10 минут. Двухминутная пауза и возвращаемся. Последняя четверть. Цифры, конечно, не внушают оптимизма для БГУ Цмоки, но уже не хочу повторяться, что способны они возвращать матчи в нужное русло для себя. Но я думаю, что «Горизонт» не намерен делать вчерашних ошибок Олимпии. Ну, как бы то ни было, последние 10 минут, когда решится судьба, сейчас хороший был перевод мяча, растянули защиту, доставили мяч до Гаспер, ну и Вика уже тут без проблем, даже несмотря на сопротивление Дашкевича, забивает. Сама Дашкевич сейчас тут финтом обманула Гаспер, задержалась Вика, ну и как следствие фол. У Гаспер, кстати, 4-й. Это, в принципе, хорошая возможность обострить, спровоцировать Вику на последний фол. Будет ли сейчас этой возможностью пользоваться Дашкевич? Потому что если изолировать от борьбы Гаспер, то наполовину обесточить
горизонт под щитами. Ну а здесь уже, если правильно я считаю, третья потеря, третья пробежка от Дашкевич. Вообще много невынужденных ошибок совершил клуб ВГУ «Смоки» здесь в этом матче. Более стабильный в этом моменте показатели у горизонта. Ну и, конечно, процент попадания у горизонта выше, что и дает им это преимущество. Ну, Гаспер сама бросила, сама подобрала. Видно, что Дашкевич уже так выпадает из игры. Замотали ее собственные ошибки, а где-то и свистки детские, с которыми она не согласна. У Сущих сейчас тоже не получается проход. Ну что ж, ничто пока не показывает на то, что есть ресурсы у девчонок в синей форме, за счет которых они смогут тут побороться с горизонтом. Без фола Дашкевич тут отработала с Инкиной. Грек врывалась, но так Сущик решила, что шансов против веб под кольцом у нее немного будет. Остается совсем мало времени. Заходит Грек под кольцо, но тут уже сложная потеря. Горизонт, в общем-то, не расслабляется, имея такое преимущество, играет своей основной пятеркой. Сейчас Гаспер набирает очередные очки, у Гаспера уже 10. Ну вот сегодня нет явных лидеров. Равномерно игроки первой пятерки набрали у Веб 11, у Рысиковой 11, у Гаспер 10. В первой пятерке Инкина с 6 и остается Зюськова, ну, у Ольги 3. Но по очкам, конечно, первая пятерка принесла, наверное, так наскоро посчитать, процентов 70 очков, что говорит о том, что основную нагрузку игровую как раз-таки эти игроки и взяли на себя. Ну, а посмотрим, что по старту у БГУ «Смоки». Ну, тут, конечно, не очень картина. Дашкевич те же 10, Магаляс 11. Ну, а вот остальные партнеры не поддержали. У Иващенко 2, у Сущик 5 сегодня не летят мячи, у Насти. Ну и у Якубович, ну, 7 неплохо у Саши. Остальные особо не помогли команде. Освещались команды. Ну и, конечно, так, если уже быть объективной до конца, конечно, большие проблемы сегодня с подбором испытывает команда синих. Против больших центров тяжело играть. Ну и плюс увидели мы, что и в исполнении Гаспера и Веременко был набор блокшотов. Перекрыли они броски, дальние и ближние. Так, Саша Якубович сейчас в атаке. Хорошо дошла Магаляс. Тут сыграли на каком-то чутье баскетбольном. И хорошую атаку организовали. Не знает Вика, да, кому тут переправить мяч. Фол Якубович. Тоже третье замечание. Ну, надо дотерпеть. Ну, маловероятно, что здесь кардинально что-то сможет команда Ольги Подобед изменить. Но 7 минут матча еще впереди, это очень много. Но если так будет Вика забивать с каждой атаки, то, конечно, шансов немного. Потому что среди больших игроков, но тем же самым у БГУ «Цмоки» некому ответить в том же ключе. Дашкевич сейчас вне игровых действий, а Аня Лапо, ну, объективно, конечно, уступает Вике и в габаритах, и в своей нацеленности на атаке. Предпочла сейчас атаковать издали. Просит Гаспер мяч. Ну, Вика тут вот всю работу сейчас делает Гаспер в атакующем смысле. Тут, я думаю, что свой интенсивный отрезок она проведет, будет заменена Веременко, но вот за эти несколько минут Вика уже 6 очков записала на свой счет.
Сущик при помощи Титовец, ну так, полуосвободилась, ну, не забивает сегодня Настя. Может быть, все силы вчера были отданы в матче. И та же Титовец фалит на Инкиной. Быстрая атака от горизонта. Готовы функционально хорошо игроки столичного клуба. Бегут. В общем-то, я думаю, по игре соскучились. Это одно. Но второе, и функционально готовы поддерживать темп игры. Не появляется Веременко на площадке. Да, Гаспер уже отработала, принесла свой максимум. Яна Лебедич вместо нее сейчас отряжается тренером под щиты. Ну, конечно, при такой разнице предпочтение нужно отдавать игре молодого игрока. Пускай набирается игрового опыта и вообще как можно... Чем быстрее молодые игроки погрузятся вот в эту игровую атмосферу, тем лучше для них самих же. Поменяли судьи решения вместо пробежки фол. Тем временем Зюськова отправляется отдохнуть. Вранчич будет сейчас исполнять функцию первого номера, а Веб будет на позиции второго. Ну, в общем-то, Адриана и является таким скорером. Может играть плеймейкером, но основная ее функция все-таки это второй номер, атакующий защитник. Ну, вот сейчас она уже, думаю, так видела, как отправляет мяч в кольцо, помешала ей Владислава Кушнер. Юля освободилась от опеки, благодаря череде заслонов не забивает, но уже говорила, что Рытикова очень настроена на подбор, забирает сейчас мяч. На Веб отправили в угол и рядно забивает, сравнивает тем самым количество своих очков с очками, набранными Гаспер, по 14 у этой пары. Видим, что хорошо работает у горизонта и периметр, и передняя линия. Ну, в общем-то, по праву здесь горизонт будет, я думаю, награжден трофеем. За 5 минут я не думаю, что Смоки уже смогут организовать какой-то впечатляющий отрезок. Тем более вот напор горизонта никоим образом не уменьшается. Наоборот, идет постоянный накат, быстрые атаки. При этом степень реализации бросков очень высокая. Если не забивают, подбирают. Ну, в общем-то, сейчас очень сложно БГУ Смоки тут противостоять. Забивает сейчас Лапо. Тут такая вот одна из немногих результативных атак в исполнении команды Ольги Подобед. Вранчич пытается избавиться от Якубович. Ну, проще ей было избавиться от мяча, чем от защитника. Переводит мяч на партнеров. И Веб. Ну, тут вот жесткий бросок получился у Адрианы. Не забивает она. Каролина Седоч, Александра Якубович. Ну что ж, вижу, что Подобед готовит целый десант на замену. Здесь Веб мало того, что накрывает, так еще и мяч покидает площадку от Александры Якубович. Да, заходят молодые девчонки, те, которые меньше времени получали. Я думаю, что справедливый ход от тренера. Пусть поучаствуют в игре. Тут матч, в общем-то, сложился уже не в пользу БГУ. Я считаю, что вообще большое дело было сделано ими. И серебряные награды – это отличный результат этих двух игровых дней для команды БГУ. Ну, Веб продолжает тут расстреливать с периметра. Очень жаль, конечно, уже говорила, что не будет еврокубковых матчей для горизонта. Очень классный состав подобрался в этом году. Но будем смотреть за выступлениями этой команды в чемпионате, а также в Балтийской лиге. Ну и ждать матчей сборных. При самом благоприятном раскладе это случится уже в ноябре. Помним нашу группу Англия, Польша. Хорошие шансы у девчонок завоевать путевку и выйти в финальную часть чемпионата Европы. Хороший вход Лебедич, и Фри была готова на эту передачу, но Яна не забивает.
Мы видим, что, несмотря на то, что такие благополучные цифры, борется горизонт, и в нижние мячи идут игроки, все правильно. То есть нет никакого послабления, игровая дисциплина есть. Но и Трофимова со своей стороны отпускает уже в бой молодых игроков. Котлинская, Трофименкова. Котлинская вообще впервые появится на площадке в этой игре. 2 минуты 45 и тайм-аут команды. Ушли на совещание со своими коучами. Закончит выступление группы Ice Girls. Ирена Вранчич отправляется на линию штрафных бросков. За исключением Анны Лапо нет никого из лидеров на площадке у команды БГУ «Цмоки». У «Горизонта» тоже значительные изменения. Яна Инкина, Наталья Нуфриенко, все остальные девчонки, нет, Ирена Вранчич, да, две вот ново вошедшие в игру, Трофименкова и Котлинская. Ну, посмотрим сейчас в оставшееся время, поиграет ли на них команда, чтобы отметились молодые девчонки набранными баллами. Но не обязательно. Все-таки результат никак нельзя не контролировать. Пробежка у Лапо. Аня не согласна. Не будем тут уже обсуждать тренерские решения. Яна Лебедич заменяет Инкину. Яна, может быть, не так в очковом плане была эффективна. 8 баллов это тоже неплохой результат, но на фоне 17 очков от ВЭП и 14-13 от Рытикова и Гаспер, соответственно. Но отработала в защите. С ее усилиями несколько быстрых отрывов было организовано. В общем, Яна добросовестно провела время на площадке. Лебедич сейчас на съеме. Забирает щит после своей же атаки. Ой, смотрите, Вранчич, насколько сложный координационный сейчас бросок совершает. Здорово, здорово Ирена сейчас показала такой коротенький мастер-класс. Поаплодировали трибуны, потому что, на самом деле очень зрелищно, очень сложно к исполнению, но порадовала Ирена нас своим мастерством. Отправляется на площадку еще один молодой игрок «Горизонта», Чижевская вместо Вранчич. Молодежь в деле с одной и с другой стороны. Тут даже состав у сейчас БГУ поопытнее, все-таки Агаева и Лапо. А у «Горизонта» фактически только Ануфриенко. Наверное, не такого исхода все-таки мы хотели бы для финального матча. Скорее всего, все-таки БГУ не хватило сил на два очень напряженных поединка. Видели мы, что в первую очередь у Сущих сегодня, у Дашкевич не хватило ресурсов на то, чтобы противостоять «Горизонту». Но сейчас уже досматривая матч в противостоянии молодых игроков, что в принципе тоже неплохо. Котлинская в атаке пробивалась и будет бросать. Есть хорошая возможность отметиться очками в кубке.
Лапо тем временем заканчивает также свои выступления. 5-й фол получает. Вместо нее Онищенко на площадке. Котлицкая набирает очки. Второй бросок также точен. Я думаю, должна быть рада, что в протоколе будут против ее фамилии набранные очки. Агаева здесь прорывается против Фри, но без фола. Фри забирает этот мяч. Чижевская нарывается на блок-шот от Титовец. И Катя Грек, тут, в общем-то, грамотно остановилась, придержала мяч, бросила с одного шага, но не забивает. Последняя минута матча, 83-43, огромное преимущество Горизонта, 40 очков. Поздравляем Горизонт с этой победой, поздравляем с тем, что становится команда в этом году обладателем кубка. Тут уже без всяких других мнений быть не может в этой игре. И уже, наверное, с середины третьей четверти вопрос был снят в этом матче. Последние полминуты, и команды еще на один перерыв отправляются. Возможно, последний тайм-аут на сегодня. В третьем месте Ice Girls. Команда ВГУ «Смоки» уже вышла на паркет, но продлевает перерыв. Команда «Горизонта» берет подряд свой же тайм-аут и продолжают разговор с тренером. Для чего-то понадобилось это тренерам из «Горизонта». Видимо, больше времени надо, чтобы объяснить замыслы тренерские для молодых девчонок. Посмотрим, что здесь будет происходить последние полминуты. Вбрасывание от ВГУ «Смоки». 12 секунд на атаку, и будет еще возможность у «Горизонта» ответить. Ну что ж, еще раз поблагодарим Ice Girls. Владислав Кушнер сбоку. Ждет заслон от Титовец, но заслон с одной стороны, мяч с другой. Тут пока сплошной дриблинг. И все свои 12 секунд. Не знаю, был ли такой замысел у Подобед. Странно, что без атаки провели. Смотрим, чем тут в оставшиеся 10 секунд ответит «Горизонт». Фол от Екатерины Грек. Катя также покидает площадку с 5 фолами. Редко такое увидишь. 3 игрока были наказаны на троих 15 фолами. В случае с БГУ это были Лапо, Иващенко, а теперь и Грек Катя добавилась.
Тем временем Маша Трофименкова пробивает штрафные, забивает оба. Ну и уже без атаки оставляет мяч на своей же половине. Команда БГУ Смоки. Ну что ж, поздравляем «Горизонт». Со счетом 87-43 завершается финальный матч 24-го Кубка Республики Беларусь по баскетболу. Поздравляем команду «Горизонта», поздравляем тренера Наталью Трофимову, которая в этом сезоне будет работать с сербским специалистом Златаном Першичем. Девчонки обмениваются послематчевыми приветствиями. Сейчас вашему вниманию после короткой паузы будет предложена церемония награждения. Оставайтесь, пожалуйста, с нами на связи в эфире для того, чтобы увидеть, кто именно будет награжден в номинациях «Лучший защитник Кубка», «Лучший нападающий», «Центровой», а также самый лучший игрок до 2001 года рождения. Ну что ж, дорогие друзья, как я и анонсировал, прямо сейчас мы начинаем торжественную церемонию награждения 24-го Кубка Беларуси по баскетболу среди женских команд. Мы начнем нашу церемонию с вручения специального. Ну что ж, команды на площадке, готовы сотрудники Федерации к награждению. Видим, что в центр площадки приходит председатель Белорусской Федерации баскетбола Максим Владимирович Рыженков вместе с исполнительным директором Анастасией Мариной. Если в прошлый уикенд мы поздравляли команду Борис Фен с десятилетием, то сегодня очередь «Горизонта». Видим, как памятный знак сейчас из рук Рыженкова перейдет в руки Дмитрия Львовича, директора
столичного клуба «Горизонт». Поздравляем клуб. За это время много событий, много побед было одержано этим замечательным коллективом. Много игроков сборной выступают в этом клубе. Ну и вот таким своеобразным подарком стало и завоевание в 10-летнюю годовщину, завоевание Кубка Беларуси среди женских команд. По итогам опроса среди тренерских штабов команд участниц Кубка и сельского корпуса Белорусской Федерации баскетбола мы определили лучших игроков по амплуа. Награждение проводит Максим Владимирович. Пока команды выясняли отношения на паркете, здесь было организовано голосование среди зрителей, болельщиков в 4 номинациях. И в первой номинации лучшая защитница побеждает, ну, вполне заслуженная, предсказуемая Бритни Джонс. Совершенно феерический матч выдала вчера американка. 29 очков положила в копилку команды «Смоки». Поздравляем Бритни с таким дебютом в белорусском игровом пространстве. Не скажу чемпионате, пока у нас кубок. Лучшей нападающей стала Адриана Веб. Составила компанию своей американской подруге. Я думаю, что девчонки здесь уже перезнакомились. Не знаю, пересекались ли пути ранее. Ну а лучшим центром стала Наталья Дашкевич. Хотя, конечно, здорово смотрела Гаспер, но не будем оспаривать решение зрителей. И есть еще одна номинация. Это лучшая молодая баскетболистка. Награждается Юлия Василевич. Здорово Юля смотрела, свела свою команду вперед. Поздравляем Юлю. Номер 8. Смоки Минск. Бритни Джонс. Ну и приз зрительских симпатий уходит той же Бритни Джонс. С 2 почетными знаками покинет кубковые баталии американская баскетболистка, ставшая теперь уже лидером буквально вот за 2 игровых дня, ставшая лидером Смоки. Ну а MVP всего двухдневного игрового события становится Юлия Рысикова. Ну здорово, Юля вот по ходу матча говорила, как она отрабатывала и в нападении, и в защите. Общее фото всех отличившихся игроков вместе с руководителем федерации. Поздравляем девчонок с индивидуальными победами, призами. Ну а сейчас переходим к командным трофеям. 4-е место заняла команда «Смоки Минск». Напомню, что в прошлом 23-м Кубке Республики Беларусь по баскетболу среди женских команд «Смоки» были обладателями кубка, но теперь по совершенно объективным причинам не смогли девчонки удержать титул. Более того, даже не сохранили свое место на пьедестале. 3-е место за Олимпией Гродно. Вчера, я думаю, что неожиданное поражение потерпели от очень обновленной, измененной команды БГУ «Смоки». Но сегодня уже никаких шансов не оставили они в борьбе за 3-е место. Ну и смотрим, как идет награждение. Максим Владимирович Рыженков вместе с Анатолием Владимировичем Якубенко, главным тренером по развитию баскетбола, награждают девчонок из Олимпии, украшают их медалями бронзового оттенка. Поздравляем команду, поздравляем тренерский штаб, Юрия Синяка, Валентину Навойчик. Это самый старт сезона. Видим, что огромный потенциал у команды есть. Уже отмечала хорошую организацию игры в нападении. Я думаю, что этот клуб никому не даст легкой жизни в стартующем вскоре чемпионате.
ждем с нетерпением старта сезона. Ну а сейчас торжественный момент для девочек. Бронзовые медали Кубка Беларуси. Я думаю, тоже достойное выступление команды после 6-месячного простоя. Такого небывалого события. Я думаю, никто из спортсменов так долго не оставался вне игры. Ну что ж, Ольга Копылова, там команды с кубком в руках. 3-е место. Спасибо. Поздравляем. А мы переходим к награждению 2-го места. И серебряные медали 24-го Кубка Беларуси завоевала команда БГУ «Смоки». Награждение вместе Ну что ж, с серебряные спортсменами призеры команды БГУ «Смоки» сделали вчера больше, чем могли. Вернули игру при разнице минус 18. Сегодня не получилось повторить этот подвиг. Девчонки боролись, испытывали, конечно, сложности в первую очередь. Вот, игроки из 3-3 пока не адаптировались к правилам, не вернулись в реалии 5-5. Это очень сказалось на игре. Но серебро украсит сейчас шеи девчонок. Награждают Анастасия Маринина, исполнительный директор Федерации, и Максим Владимирович Рыженков. Я думаю, что девчонки рады достигнутому результату. Да, не получилась сегодня игра. Лидеры выдохлись, но как бы то ни было, будет запись в итогах этого сезона 2020 года, что серебро было завоевано командой БГУ «Смоки», при том, что в самом чемпионате команда расположилась на предпоследнем месте, но понимаем, что итоги чемпионата были подведены весной, а кубок игрался осенью. Это совершенно две разные команды, которые выступали в 2020 году. Поэтому такой вот разрыв в результатах. Поздравляем девочек со 2-м местом, поздравляем Ольгу Подобед, главного тренера, Юлию Селютову, 2-го тренера, и также Игоря Волка, который является также участником тренерского штаба и по совместительству главным тренером женской сборной по баскетболу 3-3. Ну и всех остальных сотрудников тренерского штаба. Ну и вот кубок за серебряное место команду БГУ «Смоки». И ждем от них выступления в сезоне. Будем следить за их результатами. Я думаю, что будут у них медальные претензии в этом сезоне. Ну, посмотрим. Поздравляем команду. И обладателя Кубка Республики Беларусь по баскетболу среди женских команд. Им стала команда «Горизонт». Ну что ж, «Горизонт» уже переоделся в чемпионские майки, очень красивые, с золотыми такими монографиями в виде баскетбольного мяча. Здорово смотрится, радует, что многие из игроков и даже сотрудники клуба, вот вижу Марину Крестину, вышли со своими детьми. Прекрасный пример для подрастающего поколения. Здорово, что дети могут разделить это событие со своими мамами, видят их в игре. Возможно, это приведет их в дальнейшем в секции. Торжественный момент. Поздравления производят и награждение Максим Владимирович Рыженков и Дагощук Николай Михайлович, председатель Минской областной федерации баскетбола. Поздравляем «Горизонт». Конечно, все ожидали именно такого результата от этих двух игровых дней. Любой другой, наверное, рассматривался бы как просто осечка команды. С таким составом, конечно, никто не мог себе это позволить. Игроки это прекрасно понимали. Ну и, в общем-то, в двух матчах у «Горизонта» никаких особых проблем не возникло. Здорово отыграли девчонки. Уже с третьим четвертым снимали вопрос о победителях в своих матчах. Награждаются Наталья Трофимова, Златан Прешич, Дмитрий Львович, Олег Белаш, массажист клуба, Людмила Гурская, врач, ну и администратор команды, многолетний
участник член сборной национальной команды Марина Клес, которая в этом году отметила 40-летний юбилей, также была поздравлена федерацией. Ну что ж, у капитана в руках Ольги Зичковой главный кубок, кубка, как это тавтология такая получается. Первое место, поздравляем девчонок. Видим, как фейерверк взлетает под купол дворца. Торжественный праздничный момент для всех команд. Я думаю, что зрителям тоже приятно сейчас находиться в этой обстановке, атмосфере. Баскетбол вернулся. Я думаю, все соскучились по игре, все рады. И вне зависимости от того, какие места были заняты командами, все радуются тому, что эти 2 дня провели в такой игровой атмосфере. Праздничное фото итоговое для «Горизонта» с руководством, с кубком. Первый трофей этой осенью в руках команды. Ну а теперь будет групповое фото для всех участников события. Здорово, что вся баскетбольная семья, ну не вся, но 4 клуба собрались вместе, на хорошем уровне были организованы сами соревнования, трансляции, которые предоставлены нашим партнерам Спорт ТВ Бай. Ну что ж, поздравляем всех, прощаюсь с вами, увидимся на следующих матчах. Всего наилучшего, друзья, до свидания.